а такой вопрос вот у вас всех. У вас есть отсрочка, ребята, в резерве? Вы можете показать? Нет. Почему? Вот это Смотрите, а хочу проверить, вы ухилянты или нет. По Конституции кто первый должен идти служить? нет, я сейчас запросом, запросом. Вы ухиляетесь или нет от службы? Нет. И с запросом до Что вам? Ваша причина остановки у меня. Какие документы интересуют вас? Какие по случаю это Представьтесь вы, пожалуйста. Я же вам представился. До полного ознакомления. полного Удостоверение. ваше. Где написано посвящение? Представим Где написано зараз. посвящение? Показываем. А а что полное, полное ознакомление. А вы, вытащили, вытащили, полное ознакомление. Вы нам не указываете, что нам работать, будь ласка. Тримайте, Выполняем закон на полиции. Я выполню закон. До полного, а, до полного. будь ласка. Я вам вы, на запирающе. Я, я сейчас так же сама буду показывать. Показывайте. Что вы крутите? До вас. полного ознакомления. Вы. вы ознакомились? Нет. Прочитайте, будь ласка. Алексей Сергеевич, инспектор. Инспектор. До да. 4.10.26. Обратную сторону. <къех> Полиция. Выймайте, э, да. я вам ничего не буду. Чего это? Тому что. А чего это вы не будете вынимать? Тому что. Вы побачиваете. Хорошо, по вопрос следующий. Меня зовут, Меня зовут Николай. Меня ну. зовут Николай. Ты веришь мне? Ты или вы? Ты, мы же с вами ты, мы на вы спелкуем, а че я? Ты, же на ты, ты, ты за мной, ты за мной. Не не Будешь спелкуваться на вы, а я с тобой буду спелкуваться на ты. Послушать буду, а буду вас, Ты понял меня? Я с вами спелкую. Я, я, с вами. С вами. я говорю, ты меня понял? Что у вас осталось? Ничего меня осталось. Смотри. Ваше, пожалуйста, посвечение. Я сам подъехал. Я с вашим коллегой разговаривал. Давайте только я вас попрохаю. Покиньтесь. Да, хорошо, давайте. Вот хотел еще я вытащил. Да, Просто. вот смотрите, берите пример. Слушай, что не даст? А что а вам даст меня проверить? Смотрите, смотрите сколько людей. Что вам да, Николай, даст? Причина. Но я чем-то подаю. Есть у вас ориентировка? Что вам дает это? Николай. Ты веришь мне, что у меня все в порядке? давай это. Чего это вдруг? Я что, на какое-то служебное положение или что? давай Да. Конечно, не потому что вам доверия нет. Микола вы нарушаете закон с людоловами, ездите, блядь, и ловите людей. Необоснованно. Лично к тебе никаких претензий нет. А как к организации полиции есть. Ты представляешь полицию. Конечно. Давайте земля. Да, говорите. Старший капитан полиции. Да, что вас интересует? Рот и так только противного. Ага. Разворот не Это, да, Это и... Сейчас, сейчас секундочку, Пожалуйста. Паша, это да. вам пропуск Поясню. Да, поясняет. Это посвящение затворника. Наказом э, министра внутренних. Вы видели Украины. образец вашего посвящения, как оно должно быть? Э, поведомляю. значит, и ты, и ты посвящения. Видно, что нужно Вы можете заслаться, да, что, ну, если вы уже начали да, в этом русле, так, так, что так. это посвящение что-то, ну, есть? Затворник. Наказом министра внутренних угу. Украины. Где это можно посмотреть? Светоди Аваковым, Арсеном. Угу. Но я, честно, я у меня не с собой этого наказания. Я понял. Не могу. А Может, такой, я такой вопрос это... вот у вас это всех. Это... У вас есть отсрочка, ребята, так, в резерве? Так. Вы можете показать? Нет. Почему? Вот это а мы не Смотрите, я на общественный э, начало хочу проверить, вы ухылянты или нет. По Конституции кто первый должен идти служить? Э, а? Нет, я сейчас Запросом. Хорошо, нет, смотрите, я сейчас показываю свои документы. Так. Вы сейчас мне показываете резерв. Вы ухиляетесь или нет от службы? Нет. Ну покажите, пожалуйста. Есть у вас отсрочка? Хоть один, покажите. Это... да, я тиктокер. Ну, Новая фишка, да? Да, новая фишка. Подражайте. Да, не подражаем. Можешь зайти на канал, посмотрим. Рамка Да, давайте. Вы ага. забоязаны предъявить документ. Сейчас э, придем. Резерв. Вы можете ознакомиться. Что вам, что вам нужно предъявить? Из запросом до ОПП. Что вам нужно предъявить? Будь документ, посвящающий. Паспорт подойдет? Так, здесь. Водительское посвящение, так, здесь.